lady, it's a game and you play. You can say what you will, body always will be calculated. Turn the ground so the truth's not found. Instead of your story, it's a new compound. You gotta live your life. You gotta find your way. You gotta learn to live and make your own decisions. You gotta live your life. That is how the story goes. You gotta learn to give. Life is hard, we all know. Ладно, ты же помнишь, что хороший оператор не отбрасывает тень и не отражается в зеркале? Ну вот получается, что так вроде все ничего, но когда этот появляется скрип, слышно? Нет? Ну подойди поближе к скрипу. Там слышно скрип, такой скрежет небольшой. Тут трется. Термозащиту там это. Термозащита, глушитель трется. Сейчас залезу. Гаражик открою. Гаражи, конечно, бардак. Нужно убраться, хотел убраться, но что времени нет. Все. Химчистка. О, все. Готово. Главное, чтобы костюмчик сидел. Ой, вот она. Это вот очаровательнейшая дырка тут. Это было место крепления. Вот она бьется, вот тынь, облушитель. И она вот так поскрипывает. Это нужно убрать. Ну, там она порвалась, поэтому мы не можем прикрутить. Сейчас будем что-нибудь колхозить. Короче, я придумал лучше. Этот кусочек, который именно скребет, это этот, как его, маленький элемент отдельный, который держится на одном болту. Я его просто сейчас откручу и все. Надеюсь, прокатит. Нет, прокатит. Любой. Ладно, пизду. Очень нужен ключ на 10, наверное. Хоть хуёво, без инструментов приехал. Nissan — это японская девятка, поэтому она ремонтируется двумя ключами. Один из них ключ на 10.
несмотря на то, что тут агрессивная среда, болт пошел очень легко. И я не ошибся, там действительно был болт под ключ на 10. О, болт. Сам кусок, который мешал. Вот он весь порванный. Хотя можно было пластиночку какую-нибудь сделать. Но я думаю, он особой роли не сыграет, поэтому его пока оставим снаружи. Я пошатал, блядь. Ну все, ничего не скрипит. Ничего не скрипит, все нормально. Такие вот дела. Не поздоровался в этом видео. Наверное, не попрощаюсь. Видео промежуточное.